Что же, делаем обзор дальше. Идем святая святых в спальню хозяев квартиры. Наши также любимые двери Profil Doors. Все отлично открывается. Там стоит ограничитель. Хочу вот немного о дверях и их расположении. Когда мы приехали в панельном доме, здесь уже были проемы под двери, и они располагались ближе друг к другу. Соответственно, посчитали, что если мы оставим двери 80-е, то вот эти наличники будут очень близко друг к другу и будет смотреться как-то некрасиво. Поэтому двери уменьшили до 70-х. Вполне человек проходит, вещи, мебель проходит, все проходит. И как-то смотрится более-менее аккуратнее, что ли, гармоничнее. Значит, заходим мы в спальню. Здесь у нас те же самые любимые тумбочки компании Мир-Молчев, светильнички, кровать той же фирмы. Ах, нет, кровать у нас фирмы Аскона. Точно, кровать фирмы Аскона. Вот такая вот кроваточка на газовых ароматизаторах. Место для хранения. Оп! Тут у нас бра. У каждого свой выключатель. Надо поменять лампочки, долго загораются. По освещению сразу, так же как и во всей квартире, сделаны проходные выключатели. Соответственно, при входе включаем. Вот. И из-за того, что ленивый и потом лень поднимать попку, вставать выключать, сделан выключатель вот здесь. То есть сейчас выключен свет. Включили свет. Встали с кровати. Пошли на кухню водички попить. Выключили свет. Ну и пошли на кухню пить водички. Отлично. Ну и святая святых всех девушек, женщин, девочек, да и мальчиков, мужчин и старичков. Это гардеробная. В гардеробной сделана также ротодверь 60-я. Открываем. И все та же система компании Larvich. Сделай сам. Проектируется все на сайте. Заказывается, привозится, либо сразу силами компании собирается. Мы вот с папой сами собирали. Чуть-чуть поматерились, чуть-чуть поругались, но собрали. Радует наличие различных элементов, брючниц, выдвижных вот таких вот корзин. Все, в основном, вся система построена на том, что здесь будет на вешалках все висеть. Но не забыли и о полочках, о полочках, о полочках, о полочках. Наверху самое такое там. Летом зимние вещи, зимой летние вещи. Вот как-то так. То есть спокойненько мы заходим. Здесь вот одеваемся, раздеваемся, переодеваемся. Нету, вот у нас тут ждем планочку, которую нам должны привезти, здесь установить. Не положили в комплект на фабрике. Вот светильник светодиодный. Потолок просто покрасили водоэмульсионочкой, бетон. Тут красоты такой особенно не нужно. Обязательно всем советую, делайте в подобных помещениях вентиляцию. Воздух через дверь, если нету вытяжки, заходить в комнату не будет. Делать щель тоже не очень красиво, поэтому в подобных помещениях надо делать приточный клапан. Приточный клапан располагается вот у нас здесь. И самотеком воздух, проходя снизу через всю гардеробную, выходит сверху. Вообще идеальный вариант делать под потолком вентиляционное отверстие и по потолку через комнаты вот так вот хоп, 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 коробом по потолочечку вести все это дело прямиком
вентиляционную шахту. Самый идеальный вариант. Но про вентиляцию в комнате я вспомнил в самый последний момент, когда уже были сделаны натяжные потолки, и переделывать ничего не хотелось. Ну и напоследок еще одна комнатка. Здесь детская. Вот с такими вот веселенькими обоями. Вот с такой вот симпатичной лампочкой. Внутри какая-то проволочка, лампочка накаливания вставляется. Можно... Вот что было, то вставили, не очень светит, но будет время, будет срок, будет дудка и свисток. Поменяем лампочку. Вот такие вот веселенькие обои. Сейчас пока все это используется под коробки. Менялось, соответственно, окно. Все стандартное. Поворотно-откидная. Посередине глухая. Справа тоже просто поворотная. Делать 3 поворотных не имеет смысла. Во-первых, дороже. А в-третьих, вообще пользоваться только одной. Вторая вот нужна помыть окна. Вот и все. С двух сторон можно дотянуться, решеточка есть. За окном, как вы видите, располагается внешний блок кондиционера. Располагается он здесь, а сам внутренний блок располагается в зале. Почему здесь? Ну, как всегда, чем проще, тем лучше. Проще его было повесить здесь, вот так вот по стене, насквозь провести трассу в соседнюю комнату.